Меня зовут Ветер Алексис, и я прочитаю стихотворение «Одиночество». У одиночества несколько сменных фраков и черных цилиндров. И если прожить так долго, радости можно пересчитать по пальцам. В крошечном пабе фирменный суп из раков, бармен, который молча кивнет скитальцу, ром вместо завершения диалога. Одиночество садится за любимый столик, достает незаполненный график. Куда вернется и к кому, помечает маркером темно-синим. Любопытное море заглядывает в оконце. Кто-то пьяно бормочет: «Черти, уснули, что ли?» Одиночество в список его добавляет имя. Одиночество возникает в моей прихожей. Я кричу ему: «Сволочь, не подходи, не надо!» От походки его и жестов мороз по коже. Что ты глазами сверлишь меня угрюмо? Первобытное сердце у тебя под костюмом, дикарское сердце, не знающее пощады. Одиночество знает миллионы проклятий. Они тупыми ножами вонзаются в его спину и остаются в виде татуировок. Только бар, где плюют на правила и санпины, умеет общаться с болью и притуплять ее. Слышишь ты? Суп из раков. Бери. Готово.